Всем доброго дня! Хочу вам предложить опытный образец автомобиля Красман. Полный привод. Двигаемся сюда в Ведущий мист. Рулевое. И телега на два кардана через раздатку. Шины без камерка. Рама длина 9.30. На которой установлен сзади манипулятор. Кузов колхозник, который работает на два борта, лево-право. Вся трансмиссия КРАС 255. Кабина Ман. Дуже симпатяга. Хорошая проходимость. Машина может выполнять дуже-дуже тяжкі, в тяжких очень умовах работу. Вот такая симпатяшка. Какая симпатяшка.